Коми – один из древнейших городов Черноморья. Между прочим, именно сюда, в Колхиду, стремились древние греки за золотым руном. Помните, мы говорили о том, что в каждом черноморском городе вы найдете свою изюминку? Батуми – это, наверное, дельфинарий. В глубокой древности греки называли Черное море Понтом Эвксинским, морем гостеприимства. И хотя это название теперь забыто, остается в силе сама суть, вложенная в него. Черное море – море добра, дружбы и гостеприимства.